А б замовили Діду Морозу, якби була така можливість? Снігурочку. Щоб було все добре, щоб були всі рідні, здорові і щасливі. Я попросив би Діда Мороза, звісно, бути всією великою родиною за одним столом. Щоб у нас і у вас все буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були. Про що ви мрієте у цей новий рік? Про щастя, про щастя, що прошу життя. Надихнуть. поспать. Но, к сожалению или к счастью, этого не получится. В этот Новый год, как и все остальные дни, мы работаем и мы делаем то, в принципе, что больше всего нравится в жизни. Мы находимся на сцене. Отдохнуть в следующем году, может, куда-то съездить там в Крым или кто то еще. Чтобы мы, когда мы включали на выходных, подчеркиваю, телевизор, то мы бы видели наших спортсменов на экране, которые выступают в полуфиналах, финалах. Чтобы наши побеждали. Близких, чтобы людей именно было здоровье там побольше всего хорошего. Чтобы каждый день приносил радость, и чтобы у моего ребенка успехи в спорте прогрессировали с каждым днем.